При отработке территории парка Сказки нами было обнаружено двое граждан, которые в ночное время пытались скрыться в кустах. Они были нами остановлены. В дальнейшем при осмотре у них были обнаружены по одной паре перчаток у каждого. Также на одном были сменные штаны грязные и резиновая маска, а также фонарики. Внешние, внутренние карманы жилетки. Осмотри внимательно. Перчатка на какую руку? На правую. Вторая у знакомого. Не, моя. Второй. Это да, я занимаюсь на турнике, поэтому Нет. Одеваю перчатку это брелок э, не фонарик, а как э, мигающий. эти вещи что они? Маска зачем? Маска? Ну, я ее порой ношу с собой. Бывают разные ситуации, драки там это. Ну я ее частенько одна Для То есть для драк, да? Я правильно ну, для понимаю? того, чтобы в разные ситуации, да. Ну какие ситуации? Ну я разные. Знаю. Я, например, драки я там, маску, я допустим, знаю. или еще что-то. Ну, много ситуаций, может быть, вечером в ночном городе. То есть для того, чтобы тебя не узнали, правильно, так каких-то ситуациях, ты говоришь, драки или еще что-то. Так. Ну, она самой. Была сама.